И всем привет, ребят, с вами я Тимох Геймс, с вами будет вы одну игрушку выживи на разных ну я не знаю, в торнадо там ну сейчас увидим это я помню, когда-то я уже в это играл, но ну, сейчас я вам покажу вот сколько человек выжило, нормально ну да, нормально выжили там. Хоть я вот тут уже давно не играл, у меня уже 114 поинтов. Что они, они это секунды типа что ли? Нет, наверное, поинтс они все увеличиваются Уже 135. Давайте я пока не знаю, пока ни не будем тратить. Главное на пружинки разные. Все, я сажусь в машинку. Все, это моя машинка. Все, это моя. Ой! Что это было? Что это за такие быстрые машины? Эй, что вы стоите? Что у вас там за пробка? Давайте. Шарик мне поможет. Реально шарик помогает? И ладно, уходим отсюда. Так что сейчас будет? Ой, хорошо, что у меня шарик Фу, в руке был. Это что? Шторм? Да ну! Ой, надо убегать. Сюда, сюда, сюда! Беги, беги, Ух! Спрятались. Парни, я к тебе, я к тебе. Вау! Эпичное место. Не, ну реально, крутое место. Тут вообще можно потусоваться. Ой, какая тут. Тут реально круто. Надо мы обожжем. У меня уже 400... 400 поинтов. Ладно, давайте уберем эту табличку, чтобы она нам не мешала. Давай больше места экрану. у Нормально, тут уже травка лежит. Чаш беру. Ой, бутерброд! Какой-то меч! Ну хорошо, что он не может убивать нас. Просто для красоты. Опа, Я давно не играл, может, что-то новенького добавили? Например, тут, например, новые это, например, зомби апокалипсис. Апокалипсис. Для чего туда этот меч? Я выжил! Е! Тимоха Е. 20, звездочка. Ну, я, я понял. Не, спасибо, я ничего не хочу одевать. Вообще смену. Нет. Меч, да, за. Ну, меч так вот нормально стоит. Ой, что я купил? А что это? Я случайно купил что-то. Это, наверное, не... Э, да, она ничего не делает. Зачем тогда я это купил? Я случайно, я же говорю, я случайно купил. Наверняка это будет что-то с... связанное с потоплением или с... цунами, потому что что такое высокое здание? Или будет поджигаться? Мне очень на всякий случай заверусь ну, по-среднему. Я буду смотреть, чтобы это будет. Разделю карту, потому что может быть незаметно. Вот! Вот и наша карта там. Там, где мы спавнимся. Ой, парень, что тебя так занесло? Парень, что ты сделал? Походу, это будет землетрясение. Или подниматься вода. Поднимается вода! Да, видите, ребят, смотрите, поднимается вода. Ой, бежим! Как можем выше? Как можно выше? А -а -а. Цунами! Цунами! Она большая, ребят, посмотрите, что это? Цунами! Цунами! Нет, она ее сейчас закроет. Бежим! Выживаем! А, а мне показывают на экране, что у меня ХП сносится, но у мне не сносится. Ребята, я бессмертный! Вау! Ребята, мне ребят, у меня показывается, как будто у меня ХП сносится, но она у меня не сносится. Господи, что с башней? Она, она наклонилась. Господи. Из нее почти, почти ничего не сломалось. Вот и самый верх где какая-то штукенция. Что с ней можно... Так в смысле, я бессмертный? Видели, я упал с высоты? Мне все равно! Или это зелье такое? Смотрите. Да, да реально, мне... Я бессмертный. Все, ребят, мне ничего не нужно, я бессмертный. Ребят, я бессмертный, меня никто не убьет. Не знаешь, как это стало? Вот, цунами идет. здоровая. Ой. Что-то я не то сделал, ладно? Окей, что-то не то сделал, чтобы со мной было все нормально. Я вот это одену. Чтобы я не был лысым. Не успел. Я не хочу быть лысым. Ладно, ребят, вы ничего не видите. М -м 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 -м. Не случайно. Все, я, уже, я уже наверху. Все, моя... Все, это мое местечко. Ну, да, я бессмертный. Зачем мне, если могу улететь в другой кровать, упасть? И мне Вот даже парень упал с высоты и у... снялись хп. Я реально какой-то бессмертный. Вот тогда у меня хп снимались много раз, когда было цунами. Меня бы уже давно убило. А тут я... А тут я какой-то ну, уязвимый. Смотрите. Реально! Что это будет? Землетрясение? А ну! Ну, вы знаете. Мне все равно я бессмертный. Ну как это стало, я не знаю. Я посмотрю так вот стоять, колбаситься, пускай всех сносит, мне все равно. Ну, если я буду к воде отправляться, мне надо срочно туда убегать, потому что в воде, наверное, конечно, я убру. Что с домом? Куда он идет? Если бы я был на доблесть, то все. Если бы я был не, бессмер... не бессмертный, то все. Там, наверное, уже космос был. Особенно сейчас он упадет в воду. Что с ним? Что с этим домом? Что с этим домом не так? Он дырявый, как будто-то. Он дырявый. Что за дом дырявый? А вон лестница, хотя она мне не нужна. Я бессмертный. Ай, прощай, дом! Все части, прощайте! Ай, мне хп снялись, ну, на экране показывают. Ну, сами хп у меня не снялись. Я бессмертный, вау! Я могу вот так вот улететь! мне все равно. Я могу вот так вот улететь! И мне все равно. Реально. Космос. Уи, ну как это произошло реально? Это, наверное, везучесть. Это везучесть. Это везучесть. Да. Вот моя улыбочка. Я радуюсь везучесть. И при этом меня сносят э, назад. что все залагало. Вам не кажется? Наверное, это вот уже бой закончился, потому что все залагало тут. Ой, какой бой? Ну, вы поняли. Это карта. Да. Все на месте зависли, можно на голове постоять. А ну да. Все меня укидывает из моря. Они тебя отдыхают. А я не отдыхаю, да? Окей, окей, я понял. Типа они могут отдыхать, стоять в воздухе. А я не могу. Ну хоть я и бессмертный. И у меня сервер залагал. Поэтому, поэтому я и бессмертный. Реально сервер залагал. Ладно, ребят, сейчас вернусь. Не тебя проверил. Интернет тот же подключенный. И меня сносит Я не хочу утратить Может мне умереть? Правильно, может это изме... Так, алло, я же бессмертный. Ну да, я бессмертный. Сейчас мне тогда можно было идти в воду. Пьюм! Да, я бессмертный. Я могу упасть, но мне ничего не будет. Я просто мог стоять, отдыхать. Вообще тут серые лаганы, короче. Когда произойду, вернусь. Ура! А у нас не получилось, сейчас получилось. Надеюсь, это не а. Я только зашел, сразу меня телепортнуло сюда. Получается, я зашел в тот момент, когда нас уже начинала телепортировать. Круто. Если это под... Я люблю вот потопление. Вот именно потопление я обычное. Я хочу потопление. Пожалуйста, делайте мне потопление. А у меня вообще хп будет сниматься? Да, зачем я это проверю? No! Зачем я это проверю? Стоп. Вы не видите, что тут что-то с водой не так? Мне кажется, что она поднимается. Землетрясение. Полюбасу землетрясение. Что это? Я знаю, что это землетрясение Либо потопление Но водичка так странно идет Как-то, мне она не нравится Поднимусь на самый верх И буду осматриваться Что у нас это идет Это цунами Все, я беру шарик в руки И сейчас буду летать вверх Когда она уже будет приближаться сюда Прыгай! Как? Я почти что выжил. Почти. Еще капельку. Ладно, понял. Ну да, бывает. Не, ну, это было жестко. Так, это зелье у меня пропало. И у меня опять мало. Получается, все пропадает давайте пирог купим. Не понял. Я ничего не понял. Покупается он или нет? Пирог будет покупаться. Или хотя бы скакалка. Ура, скакалка купился. А что, пирог баганый? Пирог! Да, пирог баганый. У меня есть пружинка. А это? А, но это много строит. Строит. Стоит. И вот это мне нужно. Ура! Я бешеный! Ура! Я побежал наверх, потому что это может... Я хочу потопление, я хочу потопление. Вот дайте мне потопление, плес. Плес, пожалейте меня. Давайте мне потоплюшку. Я жду потоплюшку. Хотя я думаю, на потопление это будет легко. А если все заберутся наконец-то? Ну, вы не говорите, что это опять цунами. Ой, музыка! Кто-то играет на музыке, очень интересно. А при этом что у нас идет? Эй, видите, вода поднимается, спускается. Спасибо, я пошел на вулкан. Вот видите, все хочет на вулкан. Побежали на вулкан. Ускоряемся. Пей, пей ты уже. Не хочет пить. У -у -у. У Мне пропала эта бутылочка. Ой, как прикольно. Смотрите. У -у -у. Смотрите, это как, типа, насто... как настоящая лава. Туда можно прыгнуть или это реально как лава? Это реально лава. Ну, ребят, смотрите, выглядит не как лава. Ну, можно сказать, похоже. Там что, вода? Там внутри вода залили. Типа, типа, должен остужиться что это. Потому что, ну, сами понимаете, там вода. Вы серьезно? А, ну, парень, ну, ты зря подошел сюда. А я тут потусуюсь. А, ребята, в ту сторону не кидай, потому что там нету ничего. Поэтому можно идти в ту сторону. Парень, ты живой. Ты только подошел сюда, и оно кидает туда. О, это было близко. О, господи, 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 господи. О, нет, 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 нет. Ух, надо уходить отсюда. Надо отходить в стороночку. Ну, я думаю, скоро. Что с домом? Что с домом? Ну, я понимаю, вулкан, но что с домом? Ребят, вы видите тот дом? Что с ним? Что с ним не так? С ним реально что-то не так. У него крыша проломанная. Ну да. То же самое. В подряд. Только что закончилось. Понимаете, Тут, вот только что секунду назад и сразу началось. Это мой факт. А ну это стрелы. Ой, тучи, тучи, мне это не нравится. Это я хочу потопление, ну блин, потопление. Вот прошу тебя потопление, прошу тебя. Потопление будет интересное. Прошу тебя, дай потопление. Дай мне потопление. Я тебя прошу. Не говорите, что это песчаная буря. Да ну, то есть снежная. Не говорите. Тому я хочу снежную бурю? Я понял, снежная буря. Да, видите, все замораживается. Снежная буря. А, все, снежная буря поехала. Нам надо в тепло идти. Нам надо в тепло, тепло, тепло. Я тут тепло, тут, тут, тут. Тут будет тепло. Все, это мое место. Не повторяй за мной. Парень, не повторяй за мной. Мне скучно стало, я уйду отсюда. А парню что, все равно? Парни стоит, наверно, Это, наверное, создатель этой карты, что ли. Я не понимаю, что он тут стоит. Ой, бежим, бежим, бежим. Холодно. Холодно! Холодно! Ой, не холодно. Главное выжить, главное выжить. Тысячу поинтов? Вы серьезно? Ну, так нормально. О, три тысячи сто. Нет. А, это школа. Это класс. Типа класс, да. Тебе там парень не холодно. Если к этим снежным штук, э, стена, я так понимаю, то они... Видите? Экран замораживается и хп снимается. Да, надо не подходить к этим штучкам. Ай, тут все холодно остается. Е! Ребят, чтобы установить ХП, делайте вот так вот. Прописывайте килл. Мы прописали килл и... Все, полный хп. Это читерский способ. Надо быстрее прописать килл, пока мы не заспавнились. А то честно, вы типа, мне такое бывало, я умер, все, и мы уже телепортируемся. Ну, я, конечно, они думают, что я умер. Эй, вещи пропадают. Так нечестно. Хотя мне только шарик нужен, мне все равно ничего не нужно. на бензине. Потому что эта штучка очень высокая, плоская. А вы знаете, если плоская, то просто один, два, три, один штрих и все, ее и она уже падает. Потому что у неё одна ножка. А одна ножка, это вы понимаете, что это означает. Поэтому я не хочу сюда залезать, но придется. Попробуем, что будет там. Может, это может быть потопление? Кстати, потопление? плюс а, потопление. А -а -а! С одного удара? Надеюсь, мне почутиваешь, что это с одного удара. Окей, понятно. Ну, с одного удара реально. Еще так неожиданно. Сразу умер. Ну, пока что я себе куплю. Хотя она на улице мне в принципе, не нужна, но просто. О! Куплю мое. Попью. Да. Вкусно. А что это синяя пружинка, си си зеленая пружинка делает? Наверное, ничего. О, пистолет. Хотя он нам не нужен. Ну что еще купить? Арбалет. Фонарик. О, фонарик. Нет, значит, не, она сильно гигантский. О, мое! Ням-ням-ням. Теперь я могу пить и есть. А ну можно надо опять сервис залагал. Видите, у меня экран типа краснеет. Типа... Это типа меня бьют, но не бьют. Или меня эта штука отправляет? Ну, отра... Отра... отправляет, отравляет. А, да, можно улететь. Проведете меня, да? Не проведешь меня. Не проведешь. Не. Так вот, господи, экран чуть мне не помешал. Ладно, покушаю, попью. Что там сказали? Что то на английском? Ммм, шадус. Как-то так сказали. Я хочу потопление. Вот когда это потопление? Неужели его убрали? Я хочу потопление. А потопление у нас что? Я расскажу, кто не знает. Это у нас потопление. Поднимается вода. Да. Она будет подниматься, подниматься, подниматься. И рушить все на своем пути. Ну, может. Я помню, когда она что-то. Поэтому шуть то, что ну, типа да, вода поднимается. А что это у нас будет, я не в курсе. Давайте уберем шарик. Да ну его! На тебя поднимался наверх. мучи ниже быть. Парень, сколько у тебя хп? Это сейчас или у тебя? Или ты просто не знаешь, как про... про килл не можешь додуматься. Что это? Я учил, иду отсюда. Да, потопление. Да, это... То есть не потопление, а землетрясение. Такой звук, как будто не землетрясение, а... А что? Ну, Гром. Ой, что сверху происходит? Куда меня тянет? Нет! Нет! Куда меня тянет? Надо быстренько попить. И покушать. Хорошо, а что, что меня не уносит э, вот в дырку. А наверх. <с> Нет, вниз. Так вот передумал. Нет, вниз. Нет, сюда. Нет! Нет. Господи, это землетрясение. Нет. Нет. Попью-попью, попью, попью, попью. Я должен попить. Я много должен попить. Шарик меня спасет! Да, спас спас. Ладно, ребят, на, на, этом мы будем заканчивать. Надеюсь, если вам понравилось это видео, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видосики. Ну, да, подписывайтесь подпишитесь на канал, это я вижу. Вы смотрите видео, но не подписывайтесь. И не ставьте лайк, я жду. Надеюсь, что я это сделал. Ну, с вами был я Тимох Геймс и всем удачи и пока-пока.